Всем привет! У меня в руках находятся два вида клея. Один это момент ПВА, второй обычно канцелярский, который подходит для лизунов. Я тут подумала, если смешать оба клея, интересно, получится слайм из этого. А если вы уже делали такие рецепты и смешивали несколько клеев, то обязательно напишите об этом в комментариях. Ну а сегодня я хочу показать очень крутой рецепт слайма, если, конечно, он получится. Из одного вида клея получается очень круто, а из двух видов я не знаю, что получится. Если тебе тоже интересно, оставайся со мной и не переключайся. Ну а теперь приступим к самому рецепту слайма. Наливаем наш канцелярский клей. У меня, кстати, его пол баночки было, не полная баночка, здесь 65 грамм, я пол баночки сюда вылила. Ну а теперь клея ПВА, даже не знаю, сколько его налить, но я хочу его налить немного побольше, чем канцелярского. Вот сколько клея у меня получилось. Очень интересно. По краям канцелярский клей собрался, а посередине клей ПВА. Теперь я хочу добавить пену, но пену я буду добавлять не обычную, а сделаю ее сама из зубной пасты. Я подготовила уже мисочку, здесь немножко водички налила и добавляю сюда зубной пасты. Теперь все это я буду взбивать вилочкой, обычной вилкой. Можно, конечно, упростить это все. Сделать это все в контейнере с крышечкой, взболтать, и получится намного быстрее. Но в этот раз я решила проделать это таким образом. Вау, сколько пенки у меня получилось! Супер! Теперь эту пенку нам нужно переложить в нашу емкость с клеем. Все выливать не нужно, потому что на дне остается водичка, которая нам не нужна. Вон вы видите, да, жидкость. Ее я добавлять не буду, только пенку. Теперь сюда же я добавлю лосьона, для того, чтобы наш слайм получился нежный. А к тому же еще лосьон очень вкусно пахнет, так что если вы хотите получить слайм с невероятно клевым запахом, то запаситесь разными лосьончиками, они очень вкусно пахнут, и получается два в одном. И как крем идет, и как ароматизатор. Теперь, я думаю, можно подкрасить, добавить красителя. Я решила сделать слайм желтенького цвета. А теперь, где же моя большая ложка? Вот она. Зацените мою ложечку, она большая очень для этой тарелки. Но так намного быстрее происходит процесс перемешивания. Посмотрите, какой яркий, классный цвет получился. Напиши в комментариях, какого цвета слайм нравится именно тебе. Ну а теперь пора добавить загуститель. В качестве загустителя я буду использовать спрей от Тимурова. Я не знаю, если честно, подойдет он или нет. Но если он не подойдет, на всякий случай я еще подготовила тетрапарат натрия. То тогда добавим его. Ну, вроде что-то начинает сворачиваться. Масса стала жидкая. Мне кажется, с этого ничего не получится. Поэтому я добавлю сюда другой загуститель. Это тетрапарат натрия. Он у меня разбавлен здесь с водой. Здесь больше воды, чем тетрапарата. Так очень удобно загущать слаймы. Потому что в чистом виде тетрапарат можно переборщить, и слайм получится резиновый. Я больше предпочтение отдаю загустителю, это тетрапарат. Потому что он идет как универсальный. Он подходит для всех рецептов. И он к тому же без запаха.
Ребят, слайм получился просто бомбический. Он немного липнет к рукам, правда, надо его подольше повымешивать, либо добавить раствор воды с содой, либо побольше добавить загустителя. Но он реально крутой, посмотрите, как он тянется, просто нереально, он нежный. Слайм реально получился очень крутой, я никак не могу с ним наиграться. Но я решила на этом не останавливаться, хоть мне и не хочется в нем ничего больше менять, потому что он и так получился крутой, хрустящий. Но я решила добавить сюда еще вот такой вот пластилин с пенопластовыми шариками оранжевого цвета. Я не знаю, что даже получится из этого. Мне очень интересно посмотреть, как он поменяется. Если тебе тоже, смотри это видео до конца и обязательно поставь лайк под этим видео. Вот такое. Это даже не пластилин, это больше похоже на какую-то жвачку для рук, антистресс или что это. Напишите мне в комментариях, кто знает точно, что это. Либо ли это лизун просто в пенопластовых шариках. Точно не знаю, но я добавлю его сюда. Вау! Сочетание желтый с оранжевым смотрится очень суперски. Надеюсь, и результат получится такой же. Ребят, слайм начинает меняться, он стал больше хрустеть. Он стал еще более приятный на ощупь, потому что здесь мелкие эти шарики. Они как массаж для рук. Мне нравится, я в восторге от этого рецепта. Надеюсь, вам тоже он понравился. Ставьте лайк, подписывайтесь на наш инстаграм. Ребят, у нас есть инстаграм, ссылочку я оставлю в описании под видео. Поэтому у кого есть инстаграм, скорее подписывайся. И да, кто еще не подписан на наш канал, скорее подписывайся. Впереди много всего интересного. Ну на этом все. Всем пока-пока.